Меня зовут Шавкат, Шавкат Мухаммад. Я гражданин Узбекистана. В Украине живу уже два года. Ну, я, как сказать, с самого начала Майдана прошлого, с прошлого года я нахожусь медволонтером. Потом тут узбекский плов готовили. Потом на баррикадах стояли, баррикады строили. Ну, когда надо было, как-то, с потом боялись. Якась на даний момент ситуація в Узбекистані, І що там відбувається з в де це самі події, що у нас в Криму? Ну, в як сказати, вже диктатура для закони Закон не работает тотально як коррупция. в Криму у нас как сепаратистские движения в автономній республіці Они тоже как бы как говорят, надо, нам отделяться. Ну, некоторые говорят, хотят уже э, э, в Россию присоединиться. Этот, э, организует этот, конечно, это Россия. С, с России финансируется, и еще активисты, этот, которые это движение, э, тоже живут в России. А когда эти на набули развитку? когда это было? Да, да, когда это уже началось так. это, они активизировались, как начался в Крыме вот, э, насчет референдума. Ну, они тоже в тот момент это активизировались. И не только этот э, в Каракалпакстане. Сейчас это в Казахстане тоже э, такие движения идут. Э, якобы это северные северный Казахстан, якобы это исполненные э, российские земли. Mm -hmm. и надо отдать, вернуть.